Александр Сергеевич Пушкин, ангел. В дверях этой ангел нежный, головой поникшую сиял, один младный и нежный, над адской бедною летал. Дух отрицания, дух сомнений, на дух чистого взгляда, и жан и волны умиления впервые смутно познавал. Прости, Олег, тебя я видел, и ты не дала мне сиял. Не все, я в небе ненавидел, не все, я в мире презирал. 温柔的天使在天堂门前， 他低垂的头颅闪耀着光芒， 而阴郁的叛逆的恶魔却在地狱的深渊上飞翔。 否定的精灵，怀疑的精灵， 他将纯洁的精灵张望。 他第一次朦胧地感知了， 感到他那热烈的热望。 他说对不起，我看见了你。 你的闪亮并非徒劳， 并非天上一切我皆仇视， 并非地上一切我皆轻蔑。 四个信号。 Ой, жар, жар, как пахар, битва отдыхает. Кое-где горсуют казаки, равняя строй сапоги. Мальчит музыка боевая. На холмах пушки присмирев, прервались мы коротки. И все равнину оглашая, далече грянула. Ура! Валькию выиграли. И он промчался пред полками, могучий, радостен, как бой. Он поле пожирал лучами, за ним вослед неслись толпой. Си птенцы гнезда Петрова, в переменах жребья земного, в трудах держався и войны, его товарищи сны, и шерметы благородные, и бельюз, и боль, и репенин, и счастье баловин безродный, был державный власть Илин. Имени тебе моем, оно умрет, как шум печальный, вольны близ ущельный берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Оно на память нам близке оставит мертвый след подобный, узор надписи на гробной на непонятном языке. Что в нем забытое давно, вольны, как новый мятежный. Твоей душе не даст оно воспоминаний нежных, тишных. Новый день пищали в тишине, произнеси его тоскуя, скажи. Есть память обо мне, есть в мире сердце, где живу я. Александр Пушкин, Войтю. Elle a remplacé ce vœu convenu en laissant échapper un cordial adieu. A éveillé mon cœur amoureux par ce mot les rêves les plus heureux. Quand pensivement je suis auprès d'elle, je ne puis détacher les yeux de ciel, à qui je dis « Votre air est si charmant !» Et ce mot signifie « Je t'aime tant !» Пустое вы сердечным ты, она обмолвить заменила, и все счастливые мечты в душе влюбленной возбудила. Пред ней задумчиво стою, свести очей с нее нет сил. И говорю, как вы милы, и мыслю, как тебя люблю. Спасибо.